Всем привет, ребят! Сегодня у нас опять такое видео по ремонту автомобиля марки Hyundai, в данном случае модель Matrix. И сегодня, ребят, мы с вами будем менять гидрокомпенсатор. Ну, как понять, что у вас больны именно гидрокомпенсаторы, я вам сейчас покажу. Вот я заведу машину, вы сами все услышите. Работая, двигатель издает определенные металлические звуки. Эти звуки склонны пропадать по мере прогрева двигателя, ну и они гораздо более сильно слышны в зимний период времени. Едем в гараж и начинаем вскрытие. И теперь я буквально в двух словах расскажу, ребят, о том, какие могут быть сложности именно с этим ремонтом. Самое главное, ребят, учесть несколько фишек. Первое. Сами форсунки должны выйти хорошо. Не снимите форсунки, не открутите клапанную крышку, ни черта у вас не будет. Значит, дальше. Колесо правое в обязательном порядке необходимо снять. И дальше еще нам понадобится открутить здесь вот тремя, ну вот там как бы не видно, но здесь, по-моему, 3 болта на 10 крепят вот эту вот защиту. Ее снимаем для того, чтобы добраться до вот этой вот муфты, скажем так, коленвала, да. То есть в этом плане. Дальше убираем здесь короб фильтра воздушного, снимаем ремень обводной. Опять же, обводной ремень, ребят, вон там у нас находится ролик прижимной. И его, ребят, надо будет именно снизу, отсюда ослаблять, по-моему, на 17 накидной ключ. Вот. А так, в принципе, если вот эти моменты у нас с вами прокатят. Да, еще чуть не забыл. У нас надо будет обязательно вывесить сам мотор, то есть под поддон, чуть позже покажу. Надо будет поставить домкрат. Для чего, ребят? Для того, чтобы открутить вот это вот ухо, удерживающее двигатель. Вот как смотришь на машинку, оно слева, то есть ухо подушки. Вот почему? Потому что вот эти кожухи нельзя будет снять без вот этой вот кухни. Дальше у нас подготовлены, ребят, новые гидрики. Скажу честно, покупались в разное время. Изначально я взял 2 для целей того, чтобы снять все гидрики, найти 2 проблемных, только их поменять, ну и как бы малой кровью и задешево как бы отремонтировать машину. Но как бы хорошо подумав чуть позже и выйдя на какие-то финансы, да, стабильные, будем так говорить, я купил еще недостающих 4 гидрика. У нас фирма Zetra, это, я так понимаю, Корея. Каждый гидрик мало того, что в такой упаковочке, так еще и вот в такой коробочке, и все они промаслены. Цена вопроса, я уже не помню, если честно, как-то не очень дорого. 55 рублей, короче, 25 баксов за 4, это, короче, 5, 6, 7 долларов, как найдете. То есть это недорогой элемент. Самый дорогой, ребят, в этой истории будет именно работа. Поэтому, если вы столкнулись с такой проблемой, как и я, то это видео вам будет полезным и поможет вам сэкономить кучу денег. Давайте, ребят, приступать к работе, потому что времени у меня немного. Надо будет все это очень быстро закончить. Погнали! Вот практически уже все здесь разобрал, ремешки сбросил. В принципе, здесь, если кто-то из вас смотрел мое видео про капиталку этого мотора, то вы знаете, что зачем. Значит, я просто вот что сегодня хотел бы про гидрокомпенсаторы, да, отметить. Я лично рассчитывал на то, что, как сказать, какой-то гидрокомпенсатор просел, кулачок, между кулачком и вот этим коромыслом стал больший зазор, и это будет
скажем так, видно, например, невооруженным взглядом, если мы снимем клапанную крышку. Кроме того, если какой-то кулачок в большей степени ударял о коромысла, то должен был бы быть виден еще и физический износ кулачка и, собственно говоря, коромысла, а точнее вот этого шарика, который вон там вот на коромысле. Смотрите, ребят, я бы хотел приблизить вот сейчас камерой, да. Смотрите, каждый вот этот шарик на коромысле, он на самом деле, вот на каждом можно пронаблюдать определенные риски. Я скажу честно, я не силен, не читал в плане того, что надо ли их, вот эти коромысла, сами по себе менять раз в какое-то время. Я думаю, что, ну, разве что это был бы вопиющий, скажем, износ. Я думаю, что они так часто не меняются на самом деле. Ну, а кулачки тоже, вот я посмотрел, не знаю, абсолютно нормальный износ. Не вижу я, чтобы тут какой-то кулачок прям так сильно был изношен. Но есть, у них у каждого есть уже такой вот эллипс. Внутренний, скажем, да, такая ложбинка. Вот, но, по крайней мере, явных царапин таких я не вижу. Так, ну и вот они, вон там под коромыслом стоят наши 6 гидрокомпенсаторов. И, как вы понимаете, не сняв сам распредвал, понятное дело, что мы не доберемся до гидриков. Давайте, ребят, снимать. Так, мы вот сняли вот эти коромыслы, которые здесь стояли. Они, в принципе, просто сюда ложатся одним концом на сам гидрокомпенсатор, а вторым уже здесь на вот эти вот коромысла, скажем. И вот они, наши зайчики, стоят. Они, в принципе, должны рукой доставаться. Вот мы их достаем. Давайте их не путать. Давайте их просто достанем в той очередности, в которой они, скажем, стояли. Так, это у нас 4-й, что-то сидит крепко. Вот он. 5-й. 6-й гидрокомпенсатор. И вот он, 4-й. Так, ну и что мы здесь видим визуально? А вот зараза. Блин, зараза. Смотрите, ребят, сразу же вот как их диагностировать. Поскольку машина, ну вот в данном случае конкретно час-два назад полностью была прогрета, гидрокомпенсаторы должны быть полностью прокачаны маслом. То есть внутри там такой вот это вот поршенек, вот это вот внешняя оболочка, скажем так, а вот внутри поршенек. Ну и во внутреннюю полость, вот здесь вот отверстие есть, да, закачивается масло. И этот поршенек должен уплотняться, то есть он как бы расходится в разные стороны, тем самым убирает лишний зазор между вот этой вот головкой, между самим гидрокомпенсатором и вот этим коромыслом, который на нем лежит. И вот смотрите, ребят, когда они исправны, они должны быть твердыми. Смотрите, полностью твердый, не проминается, вот он твердый. Нету даже миллиметра хода, вот он. Ничего не проминается. А вот этот есть люфтик. Сейчас покажу вам. Вот вы его можете видеть. А вот самый сладкий, ребят. Вот он. Видите, какой ход у него? Это у нас 5-й. 6-й вообще не проминается. Супер. Значит, в 5-м полностью херовый. Значит, 4-й
имеет люфт, подлежит выбросу. Вот этот классный, вот смотрите, я буду давить. Ну вот, вообще нет люфта. Ну, все, в принципе, элементарно просто, вот. А в этом тоже есть, ребят. Не знаю, видите вы или нет, есть люфт. Небольшой. Этот вообще классный. Короче, из 6 гидриков 3 подлежат выбросу. 5, 4 и 2. 2, 4 и 5. Так, теперь это повод обратить внимание пристально на кулачки распредвала, чтобы распредвал не сильно из-за этого покоробило. Вот он, наш кулачок 5. Ну, в принципе, не могу сказать, что есть проблема. Вот проблемный 4. Ну, тоже так на ощупь. И 2. Так. Ну, каких-то глобальных изменений здесь не вижу. И, ребят, надо обратить внимание на сами посадочные. Не поразбивало ли их. Так. Так. Ребята, вот как раз вот эта посадочная, которая не первая, не вторая, а именно третья. Видите, постель какая поцарапанная. Сейчас покажу вам, как бы тут под каким углом, чтобы вы увидели. Вот, видите, царапины какие, вот. Вот как раз таки, ребят, на вот эти вещи и влияют усаженные гидрики. Ну и 4-я постель в порядке. Короче, вот она, постель немножечко износилась. Понятно, что это еще все, как говорится, терпимо. Здесь обратите внимание отверстие, куда подается масло. И когда мы сейчас все поставим четко обратно, все должно быть тип-топ. И проблемы не должно быть. Ну, новые гидрики, ребят, показывать вам смысла нет, потому что, как сказать, они сейчас могут, они хотя промаслены, потому что, обратите внимание, видите, они там в масле все, но это же не означает, что под давлением туда это масло закачано. Вот он ходит свободно. То есть гидрик должен минут 10-15 на машине поработать, чтобы взять на себя нужное количество масла и, скажем так, уплотниться изнутри. Поэтому самое главное, что все 6 гидриков, вот они у меня, чтобы вы не думали, что это какие-то фейковые коробки, все 6 гидриков подлежат немедленной замене. Скажу честно, мне как-то радостно на душе. Причина моего стука, я думаю, объективно найдена. 3 гидрика из 6 подлежат замене. Но мы меняем, ребят, как положено по фэншую, все гидрики. Значит, здесь я более-менее все почистил. Ну так, имеется в виду вот эти вот поверхности. Внутри, конечно, не лез. Дальше, ребят, вот этот вот сальник над НВД. Он вот такой вот прохудившийся был. Вот у меня целый набор сальников. И вот он стоит совершенно новый. Вот, этот я посмотрел на вентиляцию картерных газов, довольно нормальный сальник. Здесь, в принципе, его можно поменять, а можно потом поменять, как бы он вообще роли не играет особой. Вот, а так, шахты все продул. Под форсунки тоже шахты все выдул. Там в данном случае лежит кольцо. Сейчас я достану, в принципе, вот с 3-го цилиндра и со 2-го кольца, чтобы на форсунки одеть. Но шахты сами прочистил, продул. Они, в общем-то, не закоксованы. Вот, дальше в 1-й цилиндр вставляем отвертку, выводим, вращая коленвал, вот эту вот гаечку в верхнюю мертвую точку, вот, и начинаем сборку. Значит,
С большего самое такое вот, наверное, стрёмное я уже собрал, то есть механизм ГРМ собран. Так, значит, сразу же пробегусь, ну, для тех, кто не в курсе, как выставить правильно метки, здесь вообще ничего сложного нет. Значит, смотрите, ребят, на звездочке коленчатого вала, видите прорезь, вот такая прорезь, напротив нее штырек, вот он стоит. Все элементарно, должны смотреть друг напротив дружки. Дальше, вторая метка, это распредвал. Вот эта шестереночка, и видите, у нее... Вот она меточка есть. На зубчике. Не на впадине, а на зубчике. Вот эта вот метка, этот зубчик должен ровненько совпадать с плоскостью именно головы. Вот здесь. То есть вот видите, у меня этот зубец сквозной, смотришь, он совпадает именно с этой вот, скажем, плоскостью. Ну и не поленитесь, конечно же, несколько раз прокрутить вот так, как я, скажем, таким длинным воротком. Ну, сам, скажем, коленвал несколько раз, так, чтобы убедиться, что метка у вас точно совпадает. Значит, ремень как натягивать, здесь, в принципе, все понятно. Вот он, натяжной ролик. Вправо по часовой стрелке его крутите, он отпускает ремень. Влево, соответственно, прижимает. Так, дальше, ребят, что важно, значит, какие моменты затяжки важно соблюсти при сборке, ну, скажем так, верхней части мотора. Значит, ребят, запомните, все, что вы вкручиваете в алюминиевую бошку, желательно соблюдать моменты затяжки. Самое главное, это вот эти вот, не бугеля, а, ну, как они, там, не знаю, верхние постели, скажем, распредвала. Здесь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 болтов. Момент затяжки 30 ньютон-метров. Дальше, очень важным, ребят, будет, я еще как бы не установил, но когда, скажем, буду собирать все это добро, очень важным, ребят, будет правильно затянуть вот эти 4 болта на шкиву коленвала. 30-34 ньютон-метра. Вот. Ну, крышка сама клапанная 12 ньютон-метров, то есть все остальное, в принципе, не важно. Дальше, что важно? Смотрите, до того, как вы начнете, значит, класть в постели распредвал, конечно же, ребят, все места, где он как бы лежит, не поленитесь взять шприц и нанести хотя бы капельку. Ну, в данном случае, вон там постель, я уже как бы смазал. Где взять масло, если вы, как и я, вот сейчас я не буду менять масло само, то банально вот из-под болтов ГБЦ высасываете масло, вам его будет достаточно. Хотя бы, ребят, по капле. Вот хотя бы, чтобы, грубо говоря, чтобы первый запуск у нас с вами был не на сухую, потому что пока масло подымется вверх, по масляным каналам, скажем так, все кулачки получат уже определенный износ. А так, больше здесь показать, в принципе, ничего такого особенного я вам и не могу. ТНВД крепится 3 болтами на 10. В принципе, все очень просто. Сальник я вам показал, на ТНВД я поменял. Поменял, еще раз напоминаю, в таком наборчике, заказанном на Алиэкспресс, вы всегда себе все подберете, любой сальник. Что еще? Там, скажем так, в ТНВД, наверное, не показал. Скажем так, ТНВД, между ТНВД и самим распредвалом стоит определенная муфта, такая вот, ну, такое кольцо металлическое. Оно обычно изнашивается и постукивает. В данном случае у меня все окей, я здесь не останавливаюсь на этом. Сальник вот этот, конечно, можно тоже поменять. Не знаю, может быть, сейчас поменяют, суть не важно. Заварил, ребят, себе кофеек, короче, допиваю его и буду, скажем так, все это дело дособирать. И делаем первый запуск. Пробуем, ребят. Отдохни, брателло. Ты чё? Давай, прокачивайся. Первый пуск. О, да, детка. Идем, ребят, сразу слушаем, чтобы звук мотора при вас как-то выровнялся. Надеюсь, ребят, вы слышите. Металлический цокот стоит.
Сейчас смотрим на предмет утечки, пока прогревается. Крышка треснута, это козлы мне одни сломали, которым я отвозил, чтобы среднюю форсунку мне вырвали. Это было месяц назад. Упирались чем-то металлическим, треснула крышка. Уроды. А так ничего не течет. Ждем. Еще есть. Никаких паров нету. Саня мотор перебирал. Блин, тут задохнуться можно. Ребят, следующий этап прокачки гидриков. Садимся за руль и даем обороты, как бы резко, и потом сбрасываем. Даем обороты и сбрасываем. Надо, чтобы масляный насос подал масло в гидрике. Идем. Блин, парни, я, пожалуй, выгоню тачку на улицу, покачаем гидрики на улице, потому что я сейчас задохнусь. Так, ну что, друзья, у нас уже следующий день, даже точнее не следующий день, а прошла, наверное, неделя, что ли. Короче, записываю концовку совершенно отдельно, и потому что у меня иногда в моей камере выскакивает определенная ошибка. Называется ошибка записи файла обмена данными. Если кто-то знает, что это такое, ребят, напишите, потому что очень часто меня обламывает эта камера. Надо что-то с ней решать. Короче, бурчик мой бурчит. Ремонт закончен. Гидрики поменял. Вот так сейчас работает машинка. Довольно тихо, стабильно. Ну, такой вот дизелек. Нормально. Стука нету отчетливого. Дальше, ребят, нету вот этой проблемы, что на холодную ты заводишь. Стук больше, немножко проехался, и стук меньше. Я считаю, вопрос с мотором на текущий момент времени мною закрыт. Ребят, спасибо, что смотрели это видео. Как всегда, поставьте лайк, поддержите меня в моем нелегком восстановительном деле. Вам же удачки на дороге. Пока.